9 година, 37 хвилин. Шановні друзі, ви слухаєте програму «На всі 100 на хвилі Радіо Миколаїв92FM. Продовжуємо і будемо говорити про речі достатньо актуальні. Сьогодні важко уявити наше життя без інтернету. Сьогодні кожен українець, майже кожен українець, має, має доступ до різноманітних джерел інформації і, перш за все, до інтернету. Крім того, різноманітні гаджети, як ми їх називаємо, також підключені сьогодні до інтернету, і це не тільки комп'ютери, у тому розумінні, як ми їх знаємо, там ноутбуки або. Стаціонарні комп'ютери, це і телефони, це і така система, як, наприклад, розумний будинок, і навіть є розумні годинники, які підключуються, інші різноманітні гаджети, все це зав'язано на інтернет. Ну а те, що ми сьогодні... Більшу частину свого вільного часу проводимо у соціальних мережах, не будемо їх називати, але ви знаєте, які це мережі. Наша гостя, до речі, може сказати, скільки, кого, в яких мережах. Так, ось все це викликає з одного боку задоволення, з іншого боку, дає якусь користь, але і е, там е, причаїлася певна небезпека. Ось саме про небезпеки перебування в інтернеті, в соціальних мережах, ми будемо сьогодні говорити із Тетяною ой, вибачте, із Оленою Демідовою, експертом південної бізнес-школи з інформаційної безпеки. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну ось для початку декілька цифр: 4 тисячі гривень, середня сума, яку втрачає українець, котрий зіткнувся з інтернет-шахраями. 6 тисяч інтернет злочинів в середньому фіксує МВС України за рік. А реальна кількість випадків вища в десятки разів, тому що більшість постраждалих не звертається в поліцію. Ось такі. Сумні цифри маємо. Так, сумні цифри. але коли мова йде про гроші, втратити гроші, це звичайно неприємно, але не смертельно. А ось, наприклад, у соціальних мережах, особливо якщо діти натраплять на якогось там непорядного дядьку чи тітку, то це набагато страшніше. Отже, пані Олена, що ми сьогодні маємо? Наскільки все ж таки ми багато перебуваємо в різноманітних соціальних мережах? Ну, по статистике на июнь 2016 года аудитория Украины во ВКонтакте составляет 12 миллионов человек. В Фейсбуке сидит 8 миллионов украинских аккаунтов, почти 6 миллионов посещает одноклассники, 2 миллиона имеет аккаунты в Инстаграме и примерно 2,5 миллиона сидит в Твиттере. Понятно, что это все не суммируется и, скорее всего, те, кто сидят в одной соцсети, имеют аккаунты и в другой. Но в среднем где-то получается, что не менее 6 миллионов украинцев так или иначе заходят в соцсети. Ну, уявіть собі цю цифру, шановні друзі, і уявіть, який рівень небезпеки може нас там очікувати. Ну і до речі, сьогодні у зв'язку з тими подіями, які відбуваються на сході нашої країни, все частіше і частіше ми кажемо про різноманітні хакерські атаки з боку, ну, наприклад, російських спецслужб. Навіть є така рекомендація державним органам силовим структурам не використовувати для передачі інформації. например, почту с, как это называется, ру, да? Доменом. С доменом ру. Насколько это правда и насколько это действительно может нести небезпеку? Ну, перед тем, как мы про социальные мережи поговорим. Давайте понимать, что независимо от того, на каком домене находится ваша почта, будет это Mail.ru, Яндекс.UA, Укрнет или Google.com, вашу почту, в принципе, можно взломать. Любую. Если ломают почты Министерства обороны США, то, естественно, могут взломать почту любого пользователя. Другой вопрос, что хакеры вряд ли станут охотиться за информацией, которая находится в почте рядового. Дяди Пети. Да, рядового дяди Петя. У него нет, в принципе, ничего интересного, что может отбить, так сказать, усилия, время и деньги, вложенные во взлом. Поэтому... Міністерство оборони України, що можуть ламати хакери, але какого-нибудь рядового сотрудника лично, о котором они не знают, знають, ли. ну це може просто якась талановита людина, яка займається комп'ютерними технологіями, зламати, наприклад, поштову скриньку там, свого якогось недоброзичливця, да, для того, щоб зробити йому ну, якусь прикрість. А так, щоб державні органи, державні органи, перш за все, під під прицілом, а звичайні громадяни менше стикаються з цим. А ось соціальні мережі тут вже інша ситуація. Яка ж небезпека у соціальних мережах, окрім того, що ми можемо, ну наприклад, втратити, там, втратити якусь інформацію або або переписку? Це головне, чи з іншою метою все ж таки йде е, е, робота у соціальних мережах? Если Остяна вы имеете беспрична. в виду э, работу хакеров и мошенников, то, как правило, они редко действуют целенаправленно. Чаще всего они, так сказать, бьют по площадям. То есть э, взламываются не конкретные аккаунты, если опять же речь не идет об аккаунте какого-то известного человека. Э, взламываются массово почты. Как это достигается? Вы где-то зарегистрировались, оставили свой адрес почтовый его каким-то образом получил мошенник, например, взломав какой-нибудь сайт знакомств и выкачав оттуда списки. Вам на почту приходит письмо, например, что вам надо подтвердить заново регистрацию на этом сайте. Перейдя по ссылке, вы попадаете на его копию, которая внешне абсолютно идентична, но в названии сайта есть какое-нибудь малозаметное отличие. Соответственно, введя на этом сайте свои логин и пароль, вы отправляете их прямо в руки мошеннику. Именно таким образом и ломаются соцсети через вашу почту. Потому что сами соцсети ломать достаточно сложно, там хорошие системы защиты, как правило, стоят, и э, обойти их мошенникам значительно сложнее и дороже, чем таким вот образом. Ну и, власне, для славу. чего? Для чего это делается? как потім э, злоумыслен цим користуется? Ну, во-первых, мошенники пользуются взломанными аккаунтами для бизнеса в соцсетях. Вы, наверное, знаете такое вот направление SMM social media marketing, продвижение групп, аккаунтов с целью продажи услуг или товаров. Чтобы группа появилась. В поиске выше своих конкурентов у нее должно быть как можно больше пользователей. Соответственно, взломанные аккаунты продаются на специальных биржах в качестве подписчиков таких групп. Другая категория мошенников пользуется более выборочно аккаунтами. Она заходит, изучает информацию, которая есть в аккаунте, например, переписку. В переписке могут быть какие-либо данные, например, логины, пароли от сайтов которые вы передаете, например, специалисту. Там могут быть какие-то ваши платежные реквизиты. Может быть какая-то очень личная информация, которую вы бы не хотели афишировать. Все это, особенно личная информация, скринится, то есть делаются фотографии. И дальше вам поступает предложение, от которого сложно отказаться. Бывает, используется, если ничего не найдено интересного, но мошенник чувствует, что у жертвы вводятся деньги, эта информация может быть сфабрикована. То есть от вашего имени будет проведена какая-нибудь компрометирующая переписка, размещены посты провокационного характера, опять же это все будет сфотографировано, и дальше по той же самой схеме. Ну, очень часто сегодня мы используем интернет не только для спилкувания. Для роботи, а й для розрахунків, так ми розраховуємося вже за купівлю, там, наприклад, квитків е, на потяги або на літаки. Ми розраховуємося просто для того, щоб придбати якийсь товар. Сьогодні це вже не рідкість, і багато, так би мовити, навіть вже не просунутих, як ми їх називаємо, користувачів, а звичайних людей користуються е, інтернет-послугами. саме... Е, Купівлі товарів і розрахунку через інтернет, наскільки це небезпечно, і як можуть шахраї скористатися цим? По перше, як виявити наші ось ці реквізити, ну ви від часті сказали, і як потім скористатися цим? І що нам зробити для того, щоб цього не сталося? Здесь надо понимать, где именно э, вы собираетесь так расплачиваться. Если вы, допустим, расплачиваетесь... Интернет-магазины, або официальные сайты продажу квитков, будь-яких, так? Как правило, або официальные сайты хорошо защищены. Естественно, нужно смотреть, действительно ли у вас в браузере введен нужный адрес. Нет ли там вот этих самых отличий. Не является ли этот сайт копией, так называемым фишинговым сайтом, который создан для того, чтобы воровать ваши данные. Второй вариант, как вы можете подарить свои платежные реквизиты мошенникам, это вирус на компьютере. Где вы его поймали, тоже целая куча вариантов. Открыли какой-то файл, прошли по какой-либо ссылке, и у вас на компьютере завелся... Зловред, который копирует вашу информацию, записывает, какие клавиши вы нажимаете и в какой последовательности, и отправляет все это хозяину. Третий вариант ⁇ это реальная жизнь. То есть вы можете подарить свои реквизиты мошеннику прямо в реальной жизни, прямо со своей банковской карточки. Во-первых, это может произойти в банкомате официальные банкоматы официальных банков но с небольшими дополнениями мошенники ставят там специальные так называемые скимеры накладки на накладки да? на клавиатуру накладки на приемник карточек которые считывают информацию с вашей карты и отправляют опять же мошеннику пин-код тоже считывается и они могут сделать копию вашей карты и снять деньги. Либо же просто обычный самый официант в кафе, продавец в магазине, которому вы отдаете карту. Если у него есть возможность сфотографировать лицевую и заднюю сторону карты, на некоторых сайтах э, достаточно ввести номер карты, дату ее, э, дату до которой она действительно и CVV-код. То есть три цифры, которые находятся на задней стороне карты, не нужно ни паролей подтверждений, ни пин-кодов для того, чтобы расплатиться. Поэтому говорят, всегда, когда вы, например, в ресторане рассчитываетесь, пусть это делают при вас, а да, не разрешайте с картой уходить куда-то там в подсобное помещение. Да? Я бы даже посоветовала взять кусочек скотча и бумаги и заклеить аккуратно этот CVV-код, особенно если вы расплачиваетесь в интернете достаточно редко и вам он не нужен постоянно. Для того, щоб і збіжати таких варіантів, зрозуміло. Ну і власне, якщо говорити про використання ось інтернету для розрахунків, ми знаємо, що останнім часом ця інтернет-торгівля дуже популярна. Тут є якісь правила, ось такі загальні, які можна порекомендувати ось по пунктах. По перше, ну ви сказали користатися відомими сайтами. Так перевіреними, так бы говорить, да? Дивитеся уважно, внимательно, что вы там вводите. Ще что-то можно порадовать вот такое конкретное? Возможно, вообще не розраховуватися через интернет. Нет, так. ну тут Але, надо ну, це зручно. два, всего лишь два принципа. Это побороть в себе страсть халяве и не спешить никогда. Как правило, если вам кричат «быстрее, быстрее, быстрее, сейчас закончится это спецпредложение, вот только сегодня за эту цену». Тут может быть да. обман. Либо вы видите интернет-магазин, где цены значительно ниже, чем в остальных. Но только по предоплате. Хотя бы частичной, хотя бы оплатите доставку, но вперед. Это должно вызвать у вас подозрение. Есть еще, у нас многие занимаются интернет-торговлей не через интернет-магазины, а Авито, OLX и другие сайты, барахолки, как их называют. Мошенники тоже там освоились. Например, могут вам прислать фотографию на телефон, вам приходит якобы ММС-сообщение, «Посмотрите, какие я вещи предлагаю на обмен». Переходить по этому сообщению, открывать его, естественно, нежелательно, потому что под видом фотографии скрывается вирус для мобильного телефона. Если вам такое предлагают, скажите, напишите мне в личные сообщения или же отправьте на электронную почту. Это всегда на всех этих барахолках возможно. Второй вариант. Вам звонят, особенно если вы предлагаете какую-то достаточно дорогую вещь. Мобильный телефон, гаджет какую-нибудь машину, дорогое платье. И говорят, меня все устраивает. Единственное, что я не могу вот сейчас подъехать забрать, но я вам на карточку переведу деньги, и подъедет кто-нибудь там, муж, брат, таксист, для того, чтобы забрать товар. Вы, естественно, радуетесь. Вам приходит даже сообщение на телефон, что деньги поступили. Вы отдаете товар. А дальше оказывается, что на карте денег нет, потому что сообщение было не от банка, а было сфабриковано мошенниками. Другой вариант, вам по телефону говорят, что да, я вот пытаюсь вам перевести на карту, но тут есть какие-то проблемы, надо подойти к банкомату и получить эту сумму. Если вас кто-то ведет к банкомату, Це значить, що з вероятностью 99% вас будуть намагатися розвести на те, щоб ви відправили деньги мошеннику, а не отримали їх. Зрозуміло. Дуже часто ми в, э, соціальних мережах э, ну, відверто видаємо, викладаємо свої персональні дані: дату народження, звід, де ми народилися, мобільний телефон. А адресу электронной скрынки своей, ну вот, ну Навіть паспорт не дани, вот, а. у Фейсбуці, небыто, ну такая поважная социальная мрежа, там есть такие разделы. Чего варто выкладывать эти данные? Ну естественно нет. Я считаю, что в принципе в соцсетях желательно быть настолько анонимным, насколько ты можешь, насколько позволяют эти соцсети. Тот же Фейсбук, например требует настоящее имя, фамилию, настоящую фотографию и может затребовать подтверждение в виде фотографии паспорта. Но если у вас есть возможность не писать о себе откровения, не пишите их. Ну от довольно часто пропонують работу, так, на каких-то там сайтах работу в интернете, там звонить, пишить, там и все такое будет все хорошо. Я как реагировать? Проблема в том, что в интернете есть работа, но ее достаточно редко предлагают таким образом. Чаще всего ее нужно искать самому. Те, кто пишут, работа в интернете, ты получишь 600 долларов за месяц. Скорее всего, либо это будет сетевой маркетинг типа Reflame, Avon и прочего, либо вы будете бегать и собирать точно таких же вот желающих получить 600 долларов в месяц, либо с вас просто попросят какой-нибудь залог для того, чтобы вот ваше место, которое вам забронировали, не ушло кому-то другому. Ну, естественно, это после шахрайские, залога. Шахрайские схемы. Еще одно питание, в варту было поднято, мне сдается. Диты и социальные мережи. Чи варто батькам контролювати? Ми розуміємо, що діти сьогодні іноді більш просунуті у цих питаннях, ніж батьки. Я маю на увазі у питаннях ну, комп'ютерів і різноманітних гаджетів. Як можна проконтролювати дитину? Чи варто це робити? І які, власне, небезпеки чекають на дитину у інтернеті і соціальних мережах? Ну, помімо того, що рібінка там ждуть всі ті ж самі опасності, що і взрослого. Ребенок еще и может, как вы правильно сказали в самом начале, стать жертвой каких-либо озабоченных, так сказать, людей. Поэтому я считаю, что, во-первых, детям лучше не давать доступа к социальным сетям хотя бы лет до 12, когда они смогут осознавать опасности. Во-вторых, с детьми нужно вести профилактические беседы, объяснять им какие могут быть в соцсетях опасности, как на это реагировать и что, если что-то случилось, стоит рассказать о проблемах родителям. Ну, естественно, это проблема не только соцсетей, но и проблема отношений ребенка со взрослыми, проблема доверия между детьми и родителями. Контролировать детей в соцсетях, я не знаю, все-таки соцсети это достаточно личное пространство. Але желательно быть в друзьях у своего ребенка, чтобы хотя бы видеть, так сказать, чем он живе, что его волнует. Как правило, это И хорошо кем видно, да, с кем он общается, да. Ну що ж, як бачимо, шановні друзі, багато чого є в інтернеті, як позитивного, так і небезпечного. Сьогодні ми саме про небезпечні речі намагалися поговорити. Звичайно, не охопили весь комплекс питань. Тож, сподіваюся, якось ще запросимо нашу гостю Олену Демидову на розмову і, можливо, якісь інші аспекти обговоримо. Ну а сьогодні дякуємо вам за цікаву розповідь за ті е, відповіді на запитання, які ви дали. І сподіваємося, ще зустрітися з вами. Бажаємо успіху, у вашій діяльності і е, всім нам безпечного інтернету. Спасибо. Якщо кому-то. Надо более широкая информация о соцсетях, то завтра в 2 часа дня я буду вести вебинар, то есть лекцию в режиме онлайн в рамках Южной бизнес-школы. Ви можете зайти на сайт Южної бізнес школи і записатися на це вебінар, щоб послухати подробно об опасностях в соцсетях і як їх збігати. Заходьте на сайт південної бізнес школи, долучайтеся до учасників вебінару, який буде проводити наша гостя Олена Демідова. Ще раз дякуємо, шановні друзі. Трохи більше двох хвилин залишається нам бути в ефірі. Тож давайте. Побажаємо одне одному всього найкращого. Нагадаю, наші наступні включення о 14.10, 18.10 та двадцять годині. 10 хвилин не пропустіть, буде цікаво. Ну ми бажаємо вам всім вдалого дня. Ну і з вами протягом ранкових 100 хвилин були ведучі Анжеліка Топчі, Андрій Теренков за режисерським пультом Денис Вакар. Гарного вам настрою і до побачення.